«Комсомол» для колишніх членів цієї організації це ціла епоха, овіяна романтикою виробничих перемог. Проте для більшості сучасників це просто слово з минулого. Спробуємо зазирнути в історію і дізнатися, що знаходиться в Дніпропетровському музеї «Комсомолу». Наш музей был открыт в 1973 году. Предшествовало открытию музея большая и кропотливая собирательская работа обкома комсомола Днепропетровщины. Изначально этот музей был построен для истории комсомола Днепропетровска, Днепропетровской области. Комсомольцы создавали макулатуру, металлолом, собирали деньги, также потому что и местные предприятия, потому что на каждом предприятии была своя чека комсомольская жертвовали деньги. И в 1873 году было построено здание, и, собственно, музей открыт. Интересно, что музей был уникальным, потому что он был первый э, в своем роде на территории Советского Союза. И получил имя в честь нашего такого земляка, тоже комсомольца, патриота, э, героя Александра Матросова. Треба сказать, что музей комсомольской славы имени Александра Матросова, памятник, якому тоже поруч находится, это очень интересное, на самом деле, место. На жаль, э, ну так широким колом, возможно, и мало известно сейчас, хотя экскурсии там постоянно проводят. Цей музей доволі цікавий, тим, що він показує саме, як молодь пережила ці складні роки Великої Вітчизняної війни. Потім також там є сторінки афганської війни. І на Соборній площі цікаво, що є, окрім історичного музею, окрім адміністрації, теж будинок початку ХХ століття, є ще один музей це музей історії комсомольської слави. Що ж таке комсомол? Відповісти на це, здавалося б, просте запитання однозначно важко. Для колишніх комсомольців – це школа дружби, честі, порядності. Сучасна молодь про комсомол знає лише з книг. Але і в них інформація, на жаль, не завжди повна і достовірна. Комсомол – це сокращене названня, от названня коміті... комуністична советська молодь. Ізначально організація називалася, була організована в Росії, в Москві, і називалася Російський комсомол, тобто РКСМ, Російський комуністичний союз молоді. Була організована 29 октября 2018 року. Тобто це якраз вона... организовывались такие времена революции, гражданской войны. Интересно, что когда Комсомол был организован, в нем было вот на первом съезде было зафиксировано 22 тысячи членов. Но уже через полтора года на третьем съезде э, РКСМ было 420 тысяч. То есть организация очень быстро разрасталась. И э, интересно, что такой факт, что тоже времена гражданской войны, где-то э, половина около 200 тысяч человек принимало участие, половина комсомола принимала участие в в боевых действиях против интервентов, то есть немецко-австрийских войск и также белогвардейцев. Изначально в, после революции, февральской революции 17 -го года было много разных молодежных организаций, много разных партий, но со временем, когда начала доминировать партия большевиков, то понятно, что и молодежные организации все вытеснились и осталась только одна вот э, коммунистический союз молодежи. У нас э, э, комсомол организовывается тоже э, весной, в апреле 1920 года. То есть был первый такой учредительный съезд, когда все организации молодежные, которые были, объединились, и тогда с того времени отчитывается уже начало Днепропетровского комсомола. Кто тревог не боится, кто сердцем дорогу нашел, кто только к победе стремится, такие идут в комсомол. Самые такие верши пропагувала молодь того часу. Комсомол стал перед собой задачи, как несколько задач. На первое это воспитание, то есть молодежи, подрастающее поколение на смену, скажем так, партии, партийцам, взрослым. Да? воспитание молодежи в соответствующей идеологии, в соответствующем духе. Это, скажем так, помощь в выполнении задач, которые ставит партия. Ну и это тоже строительство коммунизма. То есть как партия ставит, то есть ставит те же задачи ставить себе Комсомол. Завітаємо до музею з цікавою історією і вражаючою колекцією експонатів. В экспозиции музея мы видим и комсомольские билеты, и личные вещи тех, кто воевал на фронтах Великой Отечественной войны. Авиационная бомба. Дети, которые приходят сейчас, они вообще не имеют представления, что такое авиационная бомба. И тем не менее они называют то ракетой. А когда мы рассказываем, что это весом в полтонны была сброшена на территорию завода Карла Липнихта, эта бомба, она не взорвалась, и затем ее после войны уже когда когда строился музей, нашли на металлоломе, привели в порядок, и художники великолепно оформили этот зал Великой Отечественной войны. Взагалі ця зала музея вражає уникальностью экспонатов, Майстерно створена атмосфера таємності додає кімнаті моторошності. Позгадувати деякі події воєнних років і справді неможливо без сліз. Зал окрашен красний цвіт, то есть самый тяжелый период был 41-42 год, когда оказалась страна неподготовленной. И тем не менее, благодаря мужеству и героизму наших людей э, все-таки война была выиграна и победил советский народ да ценой неимоверных усилий и очень тяжелых жертв. И в основном на своих плечах выносила это советская молодежь, комсомольцы и несоюзная молодежь. Это у нас зал начала Великой Отечественной войны, где находятся материалы Виктора Усова, героя Советского Союза, принявший бой на западных границах Советского Союза заеборовшийся со своей заставой 6 часов до последней минуты боя. В экспозиции этого же зала находится уголок, который посвящен участникам обороны Днепропетровска, курсантам арт -училища. Это ребятам, которым было 20-19 лет, и они были студентами города и области, и составили первый набор курсантов в июле 41 -го года. Там же находятся материалы, рассказывающие о героическом сражении под Москвой. Асквою, битві за Сталінград, ленінградська Лі... Лі... блокада, перші концтабори були створені з метою ізоляції осіб, підозрюваних в опозиції нацистському режиму. Проте незабаром вони перетворилися в гігантську машину придушення і знищення мільйонів людей різних національностей, так званих ворогів або представників нижчих груп населення. так называемые черные витрины, где помещены материалы, рассказывая о тех наших земляках, которые пережили ужасы оккупации, которые оказались за стенкой гестапо, были угнаны в лагеря смерти Ба Маутхаузен, Бухенвальда, Освенцем. Там же находится и мыло из человеческого жирного уродно землю и прахом взятое в лагере Аушвиц. В одной зале музея находится церковь Тачанки и та кулемет Максим. За помощью такого транспорта у степах Украины воевали червоноармейцы против белогвардейцев. Там же находится и бурка Василия Журавля, комсомольского работника из корпуса Григория Котовского. Это все экспонаты периода гражданской войны. И в этом же зале находится макет детской железной дороги. Эта детская железная дорога, которая сейчас находится в парке Чкалова, была построена первая в Украине в 1936 году. Интересна судьба этой детской железной дороги. Когда в 1943 году освободили Днепропетровск, особенно центральная часть была очень разрушена. И тем не менее первое, что сделали комсомольцы, которые уже находились в Днепропетровске, в освобожденном городе, для детей Днепропетровска, которые пережили страшную оккупацию, которые видели расстрелы мирных жителей, повешенные э, трупы под Ольщиков партизан на улице города перше, що сделали молодеж і комсомольцы Дніпропетровська восстановили детскую железну дорогу. Встановлення окупаційного режиму, масовий терор, відсутність зв'язку з керівними центрами викликали розгубленість в рядах патріотів. Створювалися молодіжні організації, що діяли в окупаційний період. Зі ми бачимо матеріали групи ОДН, організація друзей народа. Командиром групи був Андрій Тимошенко, комісаром Віктор Протасевич. Віктор Протасевич був. Невероятно талантливый молодой человек. Здесь мы видим в экспозиции вот скрипку, э, Статья из газеты, он писал стихи. И вот под началом этих людей действовала эта группа. Единственная из 16 она осталась не раскрыта фашистами. Материалы группы э, Амур Нижнеднепровского подполья, которая действовала более года. Командиром группы был Иван Иванов, комиссаром Александр Корниенко. Душой э, этого комсомольского подполья, конечно, была Гали Андрусенко. В экспозиции мы видим ее патефон, который служил предметом маскировки во время так называемых вечеринок на явках подпольщиков. Подпольщики занимали этой группы, занимались организацией саботажа на местных предприятиях, помогали укрыться военнопленным, спасали их от плена и проводили большую диверсионную работу. Но в декабре 43 -го года всю эту группу э, предали и все 60 человек оказались за стенкой гестапо. Группа под руководством Анатолия Желтухи и Николая Решетника. Вот по этому небольшому журналу радио собрали детали, э, собрали радиоприемники. И в период оккупации в Кривом Рогу они выпустили 46 листовых общим тиражом 4000 экземпляров. Ребята всеми силами старались наладить контакт со взрослым подпольщиком, с э, партийным портполем, но это им не удавалось. Тогда они устроились на работу в немецкий парк связи для того, чтобы ремонтировать немецкие рации, которые отправлялись под Сталин но вместо того, чтобы их ремонтировать, они их отправляли на фронт испорченными. Поэтому за их диверсии их схватили и в гестапо через несколько дней после того, как деятельность была раскрыта, уничтожили. Найценнейшим, да навіть уникальным экспонатом историки вважают бюст Володимира Ильича Ленина. Интересен он тем, что в период подхода фашистов в город Марганец комсомольцы этого города решили из, комсомольской, из комнаты комитета комсомола вынести это и глубоко закопать в землю, чтобы фашисты не знали о том, что они сохраняют. И вот уже после ухода фашистов этот бюст был установлен опять, опять в комитете комсомола, а в период оформления музея его передали в дар музея. Битва за Кавказ це протистояння Радянського Союзу, Збройним силам нацистської Німеччини, Румунії та Словаччини у боротьбі за контроль над Кавказом. Загинуло чимало солдат, проте їхні імена назавжди залишаться в історії. В експозиції знаходяться матеріали Василя Нарчука, учащегося в 83-й середній школи міста Дніпропетровська. Коли осінню 1941 року війська відходили з Дніпропетровська, Вася примкнув кандомы з полків і ушел. с ними далеко на восток. И дошел до гор Кавказа. Он стал сыном полка. И уже 14-летним мальчиком мог выполнять задания наравне со взрослыми. И вот, когда он находился на Морозском перевале в группе разведчиков, необходимо было перейти линию фронта для того, чтобы взять плен языка. Это было очень сложно, потому что фашистки, фашисты не давали возможности передвигаться группе разведчиков, перейти линию фронта и взять плен противника. Был открыт со стороны фашистов э, очень тяжелый огонь. И тогда Вася в том месте, где находился, решает и понимает, что это задание необходимо выполнить во что бы то ни стало, чтобы получить от фашистского противника ценные сведения, он вызывает огонь на себя. То есть он открывает огневую точку. И фашисты решают в этот момент, что сейчас в эту сторону, в этой, с этой стороны, где открыт огонь, будет идти группа разведчиков. Они открывают огонь и тем самым дают возможность возможность остальным нашим разведчикам перейти линию фронта, взять плен фашистского офицера и выполнить задание. Но когда они вернулись в то место, где находился Вася, они сняли тело, которое имело 17 смертельных ранений. Так 15-летний мальчик погиб на Кавказе. Посмертно был награжден орденом Отечественной войны первой степени. Сталінградська битва найбільша сухопутна битва в ході Другої світової війни, яка поряд з битвою на Курській дузі стала переломним моментом в ході військових дій, після яких німецькі війська остаточно втратили наступальну позицію. Сталінградським данком називають Михайла Панікаху, враженця села Могилев, Циричанського району. Михаил Панікаха на берегах Волги. він був морський піхотинець. В його сторону продвигалось кілька фашистів. тигров. Три танка ему удалось уничтожить. Он бросал бутылки с горючей смеси. И вот приближался четвертый танк. Он собирается бросить бутылку с огненной смесью на приближающийся танк. Неожиданно пулеметная очередь пробивает бутылку, и огненная смесь выливается на отважного воина, Превозмогая нечеловеческую боль, презрев смерть, несмотря, несмотря на то, что он мог бы броситься на землю, скатать пламя и спасти себе жизнь, но он выполняет задание. Он бросает на танк танк зривається, і всі останні фашистські танки уходять. От благодаря мужеству і героїзму наших солдат, таких як Михайло Панікака, була виграна битва. у музеї зберігаються предмети побуту солдат для того, щоб ще раз нагадати сучасникам, як важко було у страшні воєнні роки, та яку надлюдську мужність доводилося проявляти. Здесь также находится плащ-палатка. Вот таким образом солдаты могли в землянке просушить свои вещи, у э, печурки согреть себе чай и написать письмо. Здесь же мы видим фрагмент картины Петра Щеколовича, который в э, войну был старшим сержантом. Э, а вот этот эскиз написан в 1944 году. Бой за отметку э, под Нарвой. Рядовый Александр Матросов закрыл амбразуру ворожего дзоту своим телом. Его подвиг от Відомий широкому загалу, однак, незважаючи на всенародну популярність, що є правдою в біографії, матросова невідомо. Незважаючи на міфи й легенди, пов'язані з його іменем, приведемо до вашої уваги лише історичні факти. Александр Матросов родился в 1924 году. В 6 лет Саша стал сиротой. И его, как маленького бродяжку, подобрали в Ульяновской области. И с того момента он становится воспитанником Ульяновского детского дома номер 12. О том, что Саша родился в Днепропетровске, к сожалению, только мы можем верить его словам. Нигде не было подтверждено никаких документов, что он является нашим земляком. Но тем не менее, с его слов, он неоднократно повторял, что родился в городе Днепропетровске. Матрусский. Фамилия Матроса, возможно, придумана, потому что Сашу подобрали в тельняшке, у него он очень любил морскую одежду, и даже на этих фотографиях мы видим, где он э, снят э, без бескозырке. В 16 лет, когда был сложный подростковый период, он решил проявить самостоятельность. Он уходит из детского дома и его тут же задерживают за нарушение паспортного режима и определяют детскую военную колонию, где он и встречает начало войны. В октябре 1942 года его призывают в армию и направляют на учебу в Красноховское военно-пехотное училище. Советским командованием разрабатывается э, операция под Великими Луками на севере страны, где от, открывается еще один э, фронт. И идут очень тяжелые бои. И в училище в тот период дается клич добровольцы на фронт. И Саша был в числе тех, кто добровольно ушли на фронт, не, не закончив училище, не став командирами-артиллеристами. И вот прибыв в э, это место, где начинались бои под великими луками, в своем самом первом бою в решающую минуту боя за село Чернушки, Александр Матросов и совершил свой подвиг. Как только наши бойцы поднялись в атаку, тут же фашисты опять открыли огонь. И тогда, видя смерть своих товарищей по оружию, в решающую минуту боя за село Чернушки, Александр Матросов бросается на амбразуру Дзота и загрывает его своей грудью. Тем самым спасая жизнь, многим советским бойцам. Именно Александру Матросом I в 1943 году было присвоено звание Героя Советского Союза. За время Великой Отечественной войны таких подвигов было совершено более 400. Тож, Олександр Матросов не був ні першим, ні останнім, ну просто чомусь саме він так запам'ятався в історії, да, от і став таким прикладом самовідданості, патріотизму і мужества. В осінні 1943 року радянська армія, розгорнувши наступ на фронті нешівними ударами, вибила німецько-фашистських загарбників з Донбасу і відкинула їх за Дніпро. 25 жовтня були звільнені міста ДніпроПетровськ і ДніпроДзержинськ. Ми знаходимося в розділі експозиції, яка посвящена звільненню Дніпро от немецко-фашистских захватчиков. Здесь большая скульптурная композиция на противоположный берег, переправа через Днепр. Здесь же находятся материалы, которые нам рассказывают о том, в каких тяжелых условиях шло освобождение нашего края от немецко-фашистских захватчиков. Перед нами фотография Екатерины Парфоменко, комсомолки из Днепропетровска, разведчицы, которая неоднократно переходила линию фронта. Здесь же мы видим, что руками детей, подростков, их матери бабушек и э, коллег, которые вернулись с фронта э, шло восстановление заводов, фабрик, э, предприятий. И все это в то время, когда под ногами буквально были не разорвавшиеся снаряды вина справа человеча. Однак участь жінок у війні, причому не тільки як медичного персоналу, але й зі зброєю в руках, стає реальністю. Жінки всіх професій, віку, національностей, стали до лав збройних захисників вітчизни. С самых первых дней Великой Отечественной войны наряду с мужчинами и молодыми людьми шли на фронт девушки. Они были связистками, разведчицами, радистками. Но был и создан в 1942 году полк, женский авиаполк. И здесь мы находимся возле материалов Антонины Савельевны Розовой Шашкиной, которая с 1944 года была штурманом боевого экипажа 46-й гвардейской Таманской женской авиадивизии. Она летала на самолете под 2 и совершила 138 боевых вылетов, закончив войну уже в Австрии. Вот такая интересная судьба этой девушки, которая в 19-летнем возрасте пришла на фронт. После жовтневої революції у багатьох містах Радянського Союзу стали виникати дитячі організації, групи і об'єднання, Компартия доручила комсомолу строить единую детячую коммунистическую организацию. 1922 год. Это год, когда было объявлено о создании пионерской организации младшего брата комсомола. Это смена была комсомолу. Существовали такие ступени: Октябренок, пионер и комсомолец. И вот в экспозиции находятся фотографии первого лагеря детского лагеря отдыха в селе Корбино Верхнеднепровского района где показан быт ребят, в каких условиях они жили в 20-е годы. Не было комфорта, но было веселое настроение, было желание жить и работать по-коммунистически, как было принято сказать. И перед нами материал юнормейца. Это вот такая пионерская форма участника военной спортивной игры. Здесь же мы видим барабан, палочки и также пионерское знамя, всесоюзная пионерская организация имени Ленина. Оно принадлежало пионерской организации. Міста Дніпропетровська. У грудні 1979 року радянське керівництво прийняло рішення про введення військ в Афганістан. Про героїв цієї страшної війни розповідає остання зала музею. Вся эта часть экспозиции посвящена нашим ребятам-землякам, которые воевали, и большая часть их не вернулась с Афганистана. Афганистан принес очень много горя в семье наших земляков. 15 тысяч украинцев не вернулись в родные дома, погибли. И самыми первыми материалами, которые получил наш музей, были материалы Александра Стовбы, профессионального офицера, который погиб в Афганистане в самые первые месяцы войны. В марте 1980 года, ведя очень тяжелый бой с душманами, получив тяжелые ранения, Александр не в состоянии был двигаться, и объект, который он охранял со своими бойцами, нужно было держать до последнего. Он отправляет двух бойцов за помощью, а сам прикрывает их отход и держится до последней минуты. Когда пришла помощь, уже Александра в живых не было. Такие подвиги совершали практически все, кто были в Афганистане. Но, во-первых, Александр Столба нам еще дорог не только как воин-интернационалист, но и как поэт-интернационалист. Он всегда писал стихи. И писал открытками родителям в поздравительной форме стихов. Но именно война в Афганистане открыла в нем большую любовь к своей родине. И вот в одном из стихотворений, которые вошли в первый сборник его стихов уже после изданных после войны, это было стихотворение с такими строками. И я готов, летя сквозь годы, метеоритом синим гле мгле, сгореть, сжигая все синие взгоды во имя жизни на земле. И так поступали многие и большая часть наших ребят, которые не вернулись или которые вернулись из Афганистана. Но эта боль осталась и в душе их родных и их самих. Беля музею истории Комсомолу можно пометить доволе молодый памятник, который вдало в ансамбль Жовтневої площі. Біля музею комсомольської слави було встановлено пам'ятник молодим комсомольцам. Дуже така Ну, с, не, навіть не символічна, а реалістична скоріше, скульптура а, і нагадує нам про те, як в роки Великої Вітчизняної війни наші молоді люди, мешканці нашого міста, як вони намагалися боротися з цією окупацією, і взагалі, як їм було важко під час Великої Вітчизняної війни. Пам'ятник комсомольцям був встановлений 29 октября 2010 року в честь 90-ліття з дня організації комсомола Дніпропетровщини. Встановлений був ініціативною групою громадян, тобто бувшими більшими комсомольцями самольскими деятелями, которые собрали деньги, то есть благотворительные пожертвования, собрали и установили этот памятник. Скульптор Юрий Павлов, архитектор Василий Мирошниченко то есть э, скульптура была ну как такой встречал информацию что она где-то делалась полгода а потом мастера из села Вишневая под Киевом его уже сделали там за месяц или даже быстрее то есть отлили собственно этот э, памятник это изваяние но памятники изображаются скульптурная композиция изображает собой э, комсомольца, скажем так в Буденовке, да и комсомолку которые сажают то есть как такие вот прошлое поколение что знаем что комсомол сейчас еще существует но больше все-таки связан э, с тем государством которого уже нет советским союзом и э, сажают дерево будущего то есть как э, Комсомольцы прошлого, молодежь прошлого связана с будущими поколениями, да и с будущим нашей страны, в том числе. То есть, как от связь поколений да, изображена, прошлого и будущего. Много есть разных мнений по поводу этого памятника. Я скажу лично свое, что, наверное, в каком-то смысле. Комсомол это неплохо, это хорошо, в том смысле, что комсомольцы всегда были, так, скажем так, рядовые комсомольцы, по крайней мере. Это всегда горение идеями, какими-то идеалами, это идеализм, это романтизм, это, можно вспомнить те же там и стройки комсомольские, и идеи обучения, просвещения, образования. То есть это хорошие идеи, правильные. Но с другой стороны, комсомол не, не был единым, потому что была еще часть, э, верхушка, которая номенклатура, да, которая, скажем так, я думаю, по большому счету была чужда идеям комсомола, вообще коммуни, коммунистическим идеям. И и это были такие люди, которые старались урвать для себя что-то, да, то есть продвинуться по лестнице бюрократической, диархической и как-то обеспечить себя и свою семью. Сегодня на сторинке истории есть разные погляды. Та не дивлячись на политическую заангажованность, каждый сведомый громадянин має знать ее и делать власні висновки щодо тех чи інших подей. Есть такая проблема, что хотя в школе все вроде изучают истории, но интерес к истории не всегда такой обширный, как может быть хотелось бы, чтобы каждый человек хоть ориентировался В прошлом своєї міста, страны, той великої країни, яка може бути мужі советського союзу. Конечно, совєтський союз там було, то есть позитивні моменти, негативні моменти, но мені здається, що знати історію в тому числі советського союзу, самого нужно б якісь елементарні речі. а нам залишається зберігати історичну спадщину і не забувати про те, чим колись жив наш народ.